3 месяца кашля, педиатр, пульмонолог, аллерголог, несколько схем лечения, а кашель оставался. Тогда мама написала мне: честно говоря, я не верю в гомеопатию. Я ответила: верить не нужно, давайте просто разберемся. Через месяц она написала снова. Она сказала: впервые за долгое время дочь спокойно спит ночью. Кашель постепенно ушел. И знаете, что мне нравится больше всего? Не то, что мама начала верить в гомеопатию, а то, что ребенку стало лучше. Поэтому я никогда не спорю с людьми, не убеждаю, не доказываю. Я просто смотрю на ребенка, разбираюсь в ситуации и наблюдаю результат. Если у вашего ребенка есть проблема, которая долго не решается, расскажите о ней в сообщениях. Возможно, стоит посмотреть на ситуацию немного шире.